Этот город застрял во вранье, как Челюскин во льдах, погрузившийся в ад и частично восставший из ада. Наше общее детство прошло на одних букварях. Оттого никому ничего объяснять и не надо. Что, приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня я вам покажу один из моих дневных походов. На данный момент я уже дошел до поляны, на которой обычно я останавливаюсь, на которой мы обычно ходим кататься на горке сюда же. Сейчас покажу вам немного поляну. Поляна простенькая, немного оставшихся дров, немного грязи, которую принесли люди или оставили, тут мусор весь, трудно же с собой унести. Ну и небольшой столик, сделанный мною в начале сезона, небольшая лавочка, ну и сейчас будем разводить костер. Так, ну что, друзья, принесли мы немножко дров, заготовили. На сегодняшний день, я думаю, нам должно хватить, так как особо много дров нам не нужно. Сейчас я вам покажу разведение костра. Скорее всего, буду делать верхний костер, так как мне нужен чан, чтобы в дальнейшем приготовить мясо. Наш костер почти разгорелся, потихоньку схватывается. Расскажу вам про этот костер. Это так называемый обратный костер. Кладется пару бревен, 2-3 бревна можно использовать, в зависимости, толщина в зависимости от того, сколько вы будете стоять на поляне. То есть, если вы стоите на ночевку, то бревна можно положить значительно побольше, чтобы они дольше прогорали. Суть в том, что в дальнейшем угли падают вниз, создается чан, можно спокойно готовить на этом костре. То есть, очень удобная вещь. Особенно, когда у вас нет ни таганка, нет ни треног. Ну и использование, чтобы ничто не настраивать на поляне. Проще использовать такой костер. Так, ну что, друзья, хочу вам рассказать про примус, которым я пользуюсь. Примус обыкновенный, в принципе, очень легок в использовании. Маленький, компактный, удобно с собой куда-то его брать. Если даже на дальние походы идешь, он много места в рюкзаке не занимает. Ну и примус всегда очень будет удобен в использовании, там, особенно в дождливую погоду, в холодную погоду, когда, ну, в холодную погоду, чем плохо газ подмерзает, если его правильно уложить в рюкзаке, то он будет теплый, не будет замерзшим и будет хорошо гореть. Вот, поэтому всем советую в использовании примусы. Если идешь небольшой компанией, остановился где-то на поляне, даже попить чаю, еще что-то, очень удобная вещь. Сейчас мы тоже с вами будем делать чай. Так, воды. Особо много воды нам не надо. Так, ждем нашу чудо-зажигалку. Ну и все. Вот закипел наш чайничек. Выключаем газ. Заварочку я уже закинул. Очень люблю чай с апельсином на природе. Заварка. Немного, совсем буквально. Плюс
травы, мелисса, зверобой. Ну и немножко апельсинки добавлены. И будет очень-очень вкусный чай. Учим не про то. И все считаем чужое. И ходим, как пони по кругу. Вы не поняли, сэр, я совсем не прошусь к вам за стол. Мне вот только казалось, нам есть что поведать друг другу. Место, где свет было так близко, что можно коснуться рукой. Но кто я такой, чтобы оборвать хрустальную нить, не сохранить? Прошло столько лет, и нас больше нет в месте, где свет. Этот город застрял в межсезонье, как рыба в сети. Стрелки все по нулям, и ни больше, ни меньше. Мы почти научились смеяться, но как ни верти, что-то стало с глазами когда-то загадочных женщин. Хочешь, я расскажу тебе сказку про злую метель, про тропический зной, про полярную вьюгу? Вы не поняли, мисс, я совсем не прошусь к вам в постель. Сейчас, друзья, мы дошли с вами до ключика. Покажу вам ключик, которым я буду набирать воду для себя. Это источник. Мы подошли к самому главному. Это приготовление обеда. У меня 3 шампура я взял. Ну и всеми вкусное мяско. Особенно те, кто вегетарианцы. Любители мяса. Мясо у меня сделано стейками. Поэтому особо я заморачиваться не буду. Одену их 2 шампура. И все будет огонь. Так мы зажариваем 3 кусочка мяса. Костер у нас, видите, создал нам чан небольшой. Таганок у меня здесь запрятанный. Давным-давно был. Вот я его достал и решил его использовать вместо мангала, можно сказать так. Ждем, когда оно приготовится. Почти к самому концу готовности мяса мы кладем лепешку на разогрев, вот, чтобы она тоже была тепленькая. Ну и мяско почти готово, поэтому сейчас будем кушать. Мяско наше готово. Вместо тарелочки я использую лапник. Тут же лавашек разогретый, немножко корейской морковки, чайничек стоит. Ну и сейчас будем кушать этот великолепный обед. Так что сейчас восстановим костер, чтобы все было отлично. Дров я уже подготовил немножко. Берем сейчас таганок наш и будем трапезничать. Вот, друзья, этот день подошел к концу. Хочу подвести итоги сегодняшнего великолепного дня. Выйти от города буквально на 2 километра, на 3 в лесок, чтобы отдохнуть, сделать себе прекрасный обед
подышать свежим воздухом, послушать птичек. Светит солнышко, все прекрасно. Сейчас буду собираться. Оставил немножко дров. На следующий раз костер буду тоже тушить, собирать рюкзак, ну и двигаться в сторону дома. Всем спасибо за просмотр, ну и всем мир.